par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Et nous allons inviter les enfants. Les enfants, vous êtes là? Les justes, la droiture. Je vous dis, c'est un grand travail. C'est le travail que nous devons accomplir chaque fois. Voilà pourquoi nous venons ici. Et nous écoutons comment le pasteur prêche. Et les paroles de sagesse qu'il donne. Venez les enfants, on va prier pour vous. Voilà. Dieu les aime. Ils sont des justes. Oh, Geroy. Geroy. Qui dit cela? Oh, Déti ta maladie. Il y a Déti au le bleu. Moi j'aime les enfants. Dieu m'a donné 5 enfants. Et je remercie le Seigneur pour cela. Est-ce que tu es seul? Tu es l'enfant unique? Il n'y a pas de problème. Tu peux bouder des choses, hein? Tu peux coca cochette. Hein? Il coche coca dité katé. Не знаю. J'aimerais avoir combien d'enfants? Je ne sais pas. Nada munonga patamusha, nada. Sobi road para Brashload, Astana Ville Road, Sobi road près de la Jalas. Beaucoup l'ubidité. Dieu aime les enfants. Beaucoup de l'ubidité. Dieu aime les enfants. Beaucoup l'ubidité. Dieu aime les enfants. Dieti, j'aimerais que vous élevez vos mains. Regarde, élevez vos mains. Et répète après moi. Господь, Seigneur, bénis tous les enfants. всех детей. Tous les enfants. Господь, Seigneur, прошу je te тебя, demande, ты знаешь, tu sais, все connais les дети enfants в этом мире. dans ce monde. Благослови, Bénis-les. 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 Maman, tu as le travail. Amen. Amen. Blaga sa vie. Bénis-les. Gabari, blaga sa vie. Bénis-les. Blaga sa vie. Tout ce que j'ai blaga sa vie. Qui dira bénis-les? Blaga sa vie. Amen. Amen. Étendez vos mains au ciel. Et quand on dit de répéter, il faut répéter. Répète comme tout le monde. Blaga sa vie. Bla, il est béni. Ah, tu parles le français, hein? Ah, tu parles le français. Dis béni. Amen. Dieu aime les enfants. Seigneur, nous prions pour les enfants. Et nous demandons une bénédiction pour eux. Protège-les. Fortifie-les. De tout. Seigneur, tu les connais. Et quand nous ne les contrôlons pas, mais toi, nous ne contrôlons pas leur protection. Mais tu peux les protéger. Bénis-les. Au nom de Jésus-Christ. Peu importe où ils seront. Ils sont maintenant en vacances. Bénis-les. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Будем совершать одно такое интересное такое мероприятие. Nous voulons faire une activité intéressante. Ну, кто понимает, кто не понимает, не понимает. Celui qui comprend, il comprend. Celui qui ne comprend pas, ne comprend pas. Молодежь, что с пастором произошло? Qu'est-ce qui se passe avec le pasteur? Вот последний звонок. У кого-то был у нас последний звонок. Et ça, c'est la dernière sonnerie. Qui avait la dernière sonnerie? Выкорите, пожалуйста, те, которые наши выпускники. Nos gradués. Они могут выйти. Venez, nos gradués. А какой связь между телефоном с этим здесь? Интересно.
Slava Bogu. Gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Vous n'avez pas eu la chance d'écouter ça. Vous n'avez pas, vous n'avez eu la chance d'être aussi riche. Pasteur Zvonok, je connais. Ça, c'est la dernière sonnerie à l'école. Slava Bogu za vas. Gloire à Dieu pour vous. Mi очень ради за каждого из Nous вас. sommes contents de chacun d'entre За vous. то, что это наши выпускники Ce в sont этом nos году. gradués cette année, ils finissent leur secondaire. И они входят как во взрослую жизнь. Ils rentrent dans la vie adulte. Вот. Но, знаете, самое интересное, Vous savez ce qui est intéressant? это то, что все впереди. Que tout est devant vous. Это какой-то этап жизни Ça, было. c'est une étape de la vie qui Но est... теперь новый этап будет перед вами. Maintenant, il va y avoir une autre étape devant И vous. я убежден, что Бог будет вас вести и дальше. Et je suis convaincu que Dieu va Я continuer à убежден, vous что, conduire. знаете, я верю так, что наши дети, наши стрелы должны пойти чуть больше, чем мы дошли. Et je crois que nos flèches, nos enfants iront plus loin que ce que nous avons accompli. Знаете, мы, большинство своем, мы приехали уже взрослые, кто дедушка, кто бабушка, кто на грани между, а я вообще молодой, вот, и так далее. Et beaucoup d'entre nous sont venus ici à un âge mature, qui est venu grand-mère, d'autres entre différentes moyens d'âge, mais И у нас есть дети. et nous avons les enfants. Библия говорит там, что дети это как наши стрелы. Et la Bible déclare que les enfants sont comme nos flèches. Я думаю, что нормальный человек, когда он выстреливает, стрела не должен падать, где он стоит. Et une personne normale, quand il est en train de lancer une flèche, la flèche ne doit pas tomber à côté de То lui. есть минимум, но когда даже он плохой стрелок, он должен попасть скот на метр. Même s'il ne sait pas viser, mais la flèche va tomber au moins à 1 mètre de lui. А вы наши стрелы от Господа. Vous êtes nos flèches de la part du Seigneur. Поэтому я верю, что через вас Бог нас сильно благословит. Et je crois qu'au travers de vous, le Seigneur va vraiment nous... То, где мы дошли, вы должны пойти дальше. Là où nous avons atteint, vous allez aller encore plus loin que nous. Аминь. Там, где мы дошли, вы должны пойти дальше. Là où nous avons atteint, nous sommes arrivés. Мы в этой стране, где есть много возможностей. Vous êtes dans ce pays-là, il y a А вы beaucoup d'opportunités. возрастаете с этими возможностями Et сразу. vous grandissez avec ces possibilités. Поэтому, знаете, я убежден, что есть будущие министры, будущие инженеры, будущие врачи, будущие архитекторы, археологи, будущие... почему не премьер-министр среди нас будет? Почему бы Je нет? suis convaincu que parmi vous, il y a des futurs médecins, ministres, architectes, archéologues. Pourquoi pas premier ministre? Поэтому, тем более, что вы Бога еще знаете. Et surtout encore que vous connaissez Dieu. У вас нету, хочу сказать, так может слишком громко будет, но нету права не идти дальше. Vous n'avez pas le droit d'aller plus loin, De ne pas. de ne pas aller plus loin. Вам нужно идти дальше. Vous avez besoin d'aller plus Вам loin. нужно идти дальше. Vous avez besoin d'aller plus loin. Конечно, мы уповаем на Господа. Voilà, bien sûr que nous faisons confiance à Dieu. Но мы также знаем и надеемся, Et nous savons et nous avons что вы un будете espoir. пойдете дальше, чем мы, социально говоря. Vous irez plus loin que ce que nous avons atteint aujourd'hui. Потому что много чего, что мы как родители делаем, Parce que beaucoup de choses que nous faisons comme les parents, ради вас. c'est pour Чтобы vous вы дошли. et pour Чтобы que вы vous пошли. arrivez, que vous arrivez quelque part. Родители иногда берут любые работы, чисто, чтобы хоть дети учились, чтобы дети хоть они готовы на все. Чтобы дети пошли дальше. Et les parents parfois prennent des travaux qu'ils ne voulaient pas, mais juste pour que vous allez plus loin. Поэтому я знаю, что у вас есть это понимание. Vous avez cette compréhension. И я знаю, что вы пойдете дальше, потому что у вас есть Бог. Vous irez plus loin, vous êtes avec Dieu. Нету ничего невозможного для вас. Нету ничего невозможного для Rien вас. n'est impossible pour vous. Нету ничего невозможного. Il n'y a rien d'impossible. Все учатся, и вы будете учиться. Все достигать, и вы будете достигать. Les autres étudient, vous aussi pouvez étudier. Les autres atteignent des niveaux, Amen. vous aussi vous allez atteindre. Amen. Давайте церковь встанем все вместе. L'église, mettons-nous debout, nous allons prier pour les enfants. Я не понимаю, связь между этими микрофонами я не могу понять. Ладно. Вы это не понимаете, вы не поймете. Это что такое? Vous ne О, comprenez pas c'est quoi cette sonnerie.
Давайте мы прострем свои руки. Nous allons étendre nos mains vers les А enfants. что я хочу, я попрошу сделать, чтобы родители, которые здесь, вы тоже вышли. Et je vais demander que les parents viennent ici. Давайте прострем свои руки. Родители, вот, родители, Les сидите parents, здесь, вот, venez, пожалуйста. venez. Allez les parents. Пожалуйста. Раз. À côté. Да, становись. И будем молиться. Вы просто возлагайте руки на ваших детей. Et Да, nous вы allons prier, возлагайте vous руки на allez ваших детей. Да, возлагайте руки на... mettre les mains sur vos Вот, enfants. возлагайте руки. Аллилуйя, Господь. Мы, церковь, мы прострем свои руки, будем молиться. Église, nous allons Аллилуйя, étendre nos Господь, mains, мы nous allons прославляем Тебя. prier. Seigneur, nous te glorifions. Мы благодарим Тебя, Господь Nous te Бог, remercions, Seigneur, за наших детей, pour nos enfants, за каждого из них. pour chacun d'entre eux. Дети Les enfants, – это наследие. ce sont nos héritiers. Дети Les enfants, – это подарки c'est un cadeau от Господа. de la part du Seigneur. Господь Бог, мы знаем, что мудрость, знание, разум у Тебя. Seigneur, nous savions que la sagesse, la connaissance, l'intelligence, c'est toi qui l'as. Господь Бог, наши дети, Seigneur, nos enfants, они оканчивают один этап, ils ont fini une étape. но они переходят в другой этап, Ils Господь. rentrent dans une autre étape. И мы хотим, и мы молимся об этом, Et Господь, nous voulons et nous чтобы prions, Seigneur, Ты pour cela. сопровождал Et их, que tu puisses les чтобы accompagner. рука Твоя, Que ta main, сильная, благодеющая рука ta Твоя, main puissante qui agit, чтобы она была над ними, qu'elle soit sur eux, она была с ними, qu'elle soit avec eux, помогая им. qui puisse les aider. Господь, в Писании мы видим, Господь, Seigneur, nous voyons dans les что Écritures Даниил, они имели мудрость от Тебя. que Daniel Они avait de la превосходили sagesse de ta part. всех, Господь, Ils étaient au-dessus потому de что tout. они знали Тебя, Parce qu'ils te потому что connaissaient. Ты в них вложил что-то особенное. Parce que tu as mis И мы quelque chose молимся, de spécial Господь en eux. Бог, Et nous prions, чтобы Seigneur Dieu, это особенное, que ce Господь, qui est de spécial, также было в жизни наших детей, ça soit dans la vie в de жизнь nos enfants, каждого из них, dans la vie во de chacun имя d'entre eux. Иисуса Христа, Au nom de во Jésus-Christ. имя Иисуса, Au nom de во Jésus-Christ. имя Иисуса Au nom de Христа, Jésus-Christ. во имя Иисуса, Au nom de во Jésus-Christ. имя Иисуса, Au nom de во Jésus-Christ. имя Иисуса Христа. Au nom de О, Jésus-Christ. Отец, мы прославляем Тебя, О, Père, nous te мы glorifions. благодарим Тебя, Господь, remercions, что Seigneur. они являются представителями Твоими прежде Qu'ils всего. sont avant tout tes Они représentants. Твои представители Ils sont на tes всяком месте, где они будут représentants. находиться. Dans tout endroit О, où ils Господь, vont se помоги им, Господь, Seigneur, aide-les. осваивать науки, Qu'ils puissent осваивать connaître, эти avoir la знания, connaissance. Господь Бог. Qu'ils puissent avoir la Помоги connaissance. им, Господь, Aide-les, чтобы Seigneur. они в будущем выбрали правильную Que dans le futur, профессию, qu'ils Господь trouvent Бог, une bonne profession. которую Ты имеешь для них, Господи tu as pour Боже. eux. Вложи эти желания, чтобы они увидели то, к чему Ты хочешь, чтобы они стремились, Mets Господь ces Бог. désirs en eux pour qu'ils puissent voir О, ce Господь, que tu as мы pour eux. благодарим О, Сеньор, за te эти remercions. стрелы, Pour ces которыми flèches. наполнили Божий наш качан, Господь. qui sont Боже, мы remplis. выстреливаем, Господь. Et quand nous Но visons, скорость даешь Ты, Господь. toi qui donnes la Скорость даешь vitesse. Ты, C'est toi Господь. qui donnes la vitesse. Скорость даешь Ты, C'est toi Боже. qui donnes la Пусть vitesse. они вылетают дальше. Et que puissent- И идут дальше. qu'ils puissent aller Идут loin. дальше, Господь. Aller loin. Идут дальше, Господь. puissent aller И loin. достигать высоты, Господь qu'ils Боже, puissent в этом atteindre обществе. les mesures. Во имя Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Отец, мы благодарим Тебя, nous te remercions. что Ты здесь, Ты с нами. Que tu es ici, Давай tu им parmi nous. мудрость. Donne-leur la sagesse. Укрепляй их, Господь Бог. Fortifie-les. Укрепляй их, Боже. Fortifie-les, Мы Seigneur. разрушаем всякий страх перед ними. Et nous Всякие détruisons сомнения, tout Господь, в их Nous жизни. détruisons Господь, что они знали, они верили, что они могут достигнуть. Ils savent Они qu'ils могут peuvent достигнуть, и atteindre. они будут достигать. vont atteindre. Потому что у них есть Бог. Parce qu'ils ont И не un мертвый Dieu. Бог, живой Бог. Pas un Dieu Не mort, un молчащий Dieu Бог, но vivant. говорящий Бог. pas le Dieu qui se О, tait, mais le спасибо Dieu qui Тебе, parle. Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions. Благодарим Тебя, Nous te Иисус. remercions. Аллилуйя. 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 Вся слава, Господь, Que toute la Тебе. gloire. Боже, мы благословим также родителей. Seigneur, nous bénissons Давай им les мудрость, parents. Господь Божий. Donne-leur la Возможность, sagesse. Господь Божий. Les Для того, чтобы, possibilités. Господь, на самом деле, помогать детям, направлять, aider помогать, les Господь. enfants. Qui Во puissent имя les diriger. Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аллилуйя. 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 Укрепляй их духовную жизнь, Господь, Fortifie также. leur vie spirituelle. Чтобы они были представителями Твоими во всяком месте. Qui sont tes représentants dans Чтобы tout их endroit. отношения с Тобой, Боже, они были сильными, крепкими, Que Господь. leur relation avec toi soit Чтобы они возрастали в познании Тебя. Пусть se громко Они укреплялись запасутся. Духом Твоим, И Господь. фортифицироваться. Они ходили в любви, в благодати, в победе, Господь. марши Чтобы не dans было l'amour, никаких dans la victoire. осуждений. Qu'il n'y ait Они pas de знали, что jugement. они свободны во Христе qu'ils sont Иисусе. libres en И им Jésus-Christ. возможно все, потому что они верят. Parce qu'ils croient. Написано, верующему Il est écrit, все возможно. celui qui croit,
Аллилуйя. Потому что мы доверяемся Богу, которому все возможно. Спасибо тебе, Господь. Аллилуйя. Будь превознесен. Мы славим Тебя. И как Церковь Божья, мы благодарим за них. За их участие в жизни Церкви. Господь, поднимай их также внутри Церкви. В жизни Церкви, как служителей, Господь Божий. Как новое поколение. Взращивай их, Господь Бог. Взращивай их духовно, Господь. Это наследие. Господь, они поведут дальше, Господь Бог. Боже, они поведут дальше, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Господь Бог. Аллилуйя. О, спасибо Тебе, Иисус. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. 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 Поздравляем вас. Родители, вы можете пройти, пожалуйста, родители, можете пройти. Слава Богу за вас, дорогие. Очень рад, поздравляю вас. Nous vous félicitons. Поздравляю. И, пожалуйста, есть... S'il vous plaît, nous avons... Для вас, пожалуйста. Так что, ну, фотографии на, как его, на память, ну, ваши фотографии, репортеры, пожалуйста, давайте мы делаем. Пожалуйста, ваше время. Родители, вы хотите вот вместе сделаем общую фотографию с вашими детьми вместе, давайте. Вот. Родители, займите места и сделаем, и вот. Ну, события хорошие, ничего, все хорошо. Хорошее событие. Все. Спасибо. Пусть Бог вас поможет пройти, пожалуйста. Пусть Бог вас благословит. Que le Seigneur vous bénisse. Все, благословение. Аллилуйя! Дайте Богу большую славу. Аллилуйя! Аллилуйя! Пожалуйста, садитесь, пожалуйста. Амен, амен, амен. Amen, amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Прекрасно. C'est merveilleux. Наши стрелы. Nos flèches. Наши стрелы. Nos flèches. Ой. Бог благ, и Он чудесен. Dieu est bon et il est И miraculeux. я хочу напомнить всем нам, что J'aimerais rappeler à chacun d'entre nous 12 числа, 12 le 12 июля, juillet, 12 июля будет марш Иисуса. le 12 juillet, nous allons avoir la marche de Jésus-Christ. 12 июля это марш Иисуса. Ça sera la marche de Jésus-Christ. Это то событие, когда верующие, я не говорю только Монреаля, это вообще ну, провинции, потому что с разных городов приезжают. C'est cette activité de tous les chrétiens de toute la région, de toute la province viendront. И это своего рода такое шествие. Et ça sera une marche. Но нам нужно понимать, что это не просто шествие, что люди ходят, да, мы ходим правильно. Une marche que nous marchons, oui, nous Но marchons. это в духовном мире мы провозглашаем, утверждаем, что мы здесь есть. Dans le monde spirituel, nous confirmons que nous И когда мы sommes là. ходим, мы молимся, мы провозглашаем, мы прославляем, то есть это такое очень грандиозное событие для тела Христа. Pour le corps du Christ, nous marchons. Поэтому я nous побуждаю chantons. каждого из вас. J'encourage chacun d'entre vous. Я побуждаю каждого из вас, J'encourage chacun d'entre vous чтобы мы могли принимать участие. que nous puissions participer. И также на уровне церкви мы также выделили определенные финансы для того, чтобы вы понимаете, любая организация требует финансы. Au niveau de l'Église, nous avons également donné une partie des finances. Vous comprenez que pour une telle organisation, ça demande des finances. Потому что надо арендовать многие вещи, много есть. То есть мы определенные финансы тоже выделили на это мероприятие. Il faut prendre. Не только мы, как и другие церкви также. Et nous et d'autres églises ont participé financièrement parce qu'il faut louer des instruments, il faut louer beaucoup de choses. И поэтому, если вы что-то запланировали на 12 число, Et si vous avez planifié quelque chose le 12 juillet, я думаю, что это будет неплохо, если это возможно, не отменить, но возможно, как-то, если это можно перенести, то переносите, пожалуйста. je pense que si c'est possible que vous pouvez changer vos plans pour le 12, ça ne sera pas une mauvaise chose. Amen. Amen. Сбор, это метро
Bonaventure. On va se retrouver au métro Bonaventure. Et je crois que c'est la place du Canada. Place du Canada. À la place du Canada. Vous savez, nous avons tout ici, vous mettez mon nom, placard, football, kami, tu es, lui, tam, couteau, nacheto, garage, couteau, nacheto, c'est pas so bien. Et quand vous allez sortir du métro, vous allez voir qu'il y a beaucoup de personnes. Tout tam, placard, Jesus gaspol, tam, Jesus sar, football, kivsio. Tu sais, prends ma veste goro, d'av centre, da, adni, quand vous adni chrétien, vous allez avoir l'impression que tout le centre, c'est comme si tout le monde c'est des chrétiens là-bas. Amen. Amen. Peut-être un paja, lui, c'est planir, s'il vous plaît, planifier. Planir, c'est une bonne chose quand nous participons à cela. Nous ne le faisons pas parce qu'il y a d'autres groupes qui le font. Nous ne pouvons pas ne pas utiliser cette possibilité. Amen. Amen. Потому что мы знаем прекрасно отношение la relation par rapport à l'église, surtout dans ces derniers temps. И не просто прямо скажу выбить это мероприятие. Ça n'a pas été facile d'avoir cette possibilité, cette activité. Но все-таки оно есть. Mais nous l'avions. Поэтому нужны, чтобы мы, ты и я, мы могли быть, потому что ты нужен там, ты христианин, это твое место там, в эту 12 число. Voilà pourquoi on a besoin que toi et moi nous soyons là-bas. Tu es chrétien, ça sera bon pour toi, c'est ta place d'être là-bas le 12. Потому к 10 там уже собираемся. Nous serons déjà là-bas. Обычно идет прославление, как концерт там сначала, потом после этого идет шествие. Il va avoir d'abord l'adoration là-bas, après cela, et on va commencer la marche. И потом в конце шествия еще там еще идет обычно концерт большой христианский. Et à la fin, il y a toujours un grand concert chrétien. Поэтому, пожалуйста. Voilà pourquoi, s'il vous plaît. Вдохновляю. Je vous encourage. Вдохновляю вас. Je vous encourage. Знаешь, если у тебя не было что такое возможность, где-то будет утверждать, что ты христианин, ты будешь не один, поэтому легче немножко будет. Si tu n'avais rien pour confirmer que tu es chrétien, là, sache que tu ne seras pas seul. Tu vas venir, il y a d'autres. Да, ты не будешь один, поэтому и ты, возможно, узнаешь многие, которые, ой, он тоже христианин, потому что ты многих там встретишь. Et certainement, tu vas reconnaître d'autres, tu dis que lui, c'est un chrétien, parce que tu vas retrouver beaucoup de personnes là-bas. Поэтому, дорогие, 12 числа. Voilà pourquoi, bien aimé, le 12. Марш Иисуса. La marche de Jésus-Christ. Марш Иисуса. La marche de Jésus-Christ. И мы все приглашены. Et nous sommes tous invités. Amen. Amen. Поэтому если у тебя есть там какая-то таблица, какая-то футболку специальную там или нет, еще ты можешь дорисовать, написать, что хочешь, ну, добро пожаловать. Le spécial qui est écrit Jésus-Christ, que ça soit un maillot ou bien tu veux dessiner quoi que ce soit, tu es le bienvenu. Какие-то стихи из Библии. Peut-être les passages de la Bible. Какие-то хорошие мысли. Peut-être de bonnes idées. Ну, конечно, они там не то, что там ты идешь в ад. Ну, Бог есть любовь, нам любовь Божия людям показывает. Dieu est amour. Amen. Людям нужна любовь Божия. Les gens ont besoin de l'amour de Dieu. Amen. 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 Слава Богу. И так людей, и так много проблем в этой жизни, им нужна любовь Божия. Déjà, les gens, beaucoup de personnes, beaucoup de problèmes dans la vie, ils ont besoin de l'amour de Dieu. Я не говорю о том, что Бог, он может и, Библия говорит об этом, Бог может и, как сказать, поругать и так далее. То есть Библия об этом прекрасно говорит. Но Dieu, il peut à tout moment. Бог любит людей. Для спасения Бог любит людей. Dieu aime les gens, il aime que les gens soient sauvés. Поэтому в эти маршах мы ходим, это параллельно евангелизация, потому что я там, ну, несколько раз участвовал. Знаете, мы ходите и в центре людям, им же в диковинку, да, ну, что такое происходит. Et les gens, quand ils marchent, и там у людей иногда есть, как это, проспекты, да, ну. Il y a des prospects. Пригласительные там, ну, раздают, приглашают там. То есть идет евангелизация, там толпа стоит. А что тут происходит? И там еще евангелизирует, там Бог любит тебя. То есть очень хорошая атмосфера. C'est une très bonne atmosphère. Очень хорошая атмосфера. Bonne atmosphère. Так что там увидимся. Et nous allons nous rencontrer là-bas. Amen. Amen. Если ты сомневаешься, молись. Si tu as des doutes, prie. Господь, будет ли мне там или нет? Seigneur, est-ce que je dois être là-bas ou bien je ne dois pas être là? А если ответ будет нет, si la réponse sera non, это не от Господа. Ça ne vient pas de la part de Dieu. Да, то есть, ну, спроси, если хочешь спроси. Но если ответ нет, знай. Si la réponse est non,
Если хочешь знать, как дар развлечений, да, дар развлечений, знаешь, вот, да. Tu vas avoir le don de connaissance. Да, чтобы знать, Бог говорит нет, то есть, если ты так помолишься, и голос, нет, тогда точно ты услышишь голос дьявола, ты тогда поймешь, что он тоже говорит. Si tu pries et tu entends un nom, ça veut dire que c'est le diable parce que lui aussi parle. Аллилуйя! Alléluia. Итак, дорогие, Et bien aimé, мы сегодня завершаем нашу тему, которую мы дали в третье воскресенье. et nous allons aujourd'hui finir notre thème que nous avons commencé. Иисус и личная вера каждого. Jésus est la foi individuelle de chacun. Амин. Amen. Иисус и личная вера каждого. Jésus est la foi individuelle de И chacun. мы говорили о том, что на самом деле очень важно, чтобы каждый из нас, Et nous disons que chacun d'entre nous est important мы посещаем церковь, et que nous мы здесь встречаемся. nous rencontrons ici. Это, конечно, прекрасно все. C'est tout ça là, c'est bon. И это правильно, C'est une bonne chose. потому что слово церковь это не я придумал, не ты придумал, это в Библии. Parce que le mot église, c'est pas toi et moi qui avons inventé ça. Экклесия, то есть это собрание избранных людей. Église, ça dit que c'est la réunion, mais la rencontre des personnes qui ont été choisies. Но экклесия не означает обязательно только верующих людей. То есть само слово экклесия это люди, которые были отделены, вот отдельных людей. Но так как мы говорим об Иисусе Христе, потому в нашем как сказать, для нас это церковь. Ecclésia, c'est des gens qui ont été mis à part, comme nous sommes parlons de Jésus-Christ. Pour nous, ce sont nous qui avons été mis à part. Иисус говорит, я создам мою церковь, и врата ада не одолеют. Jésus dit que je bâtirai mon église et les То portes. есть я создам мою экклесию, то есть я создам группу тех людей, которые я отделю. Je bâtirai mon Вот, église, c'est le groupe de personnes que je mettrai de côté. И врата ада не одолеют. Et les portes du И séjour ты и de я, mort мы и ne есть frapperont церковь. pas. Toi et moi, nous sommes l'église. Мы и есть церковь. Nous sommes l'église. Поэтому насколько важно, чтобы как церковь Voilà pourquoi c'est important comme église мы двигались вместе, et que nous marchons ensemble. чтобы мы шли вместе. Et que nous marchons ensemble. Библия говорит, что Иисус говорит, из врата ада не одолеют. Et la Bible dit que les portes de séjour de la mort ne pourront pas. О чем это говорит? Значит, врата ада будут питать. Ça veut dire que les portes de la mort vont И essayer. это нормально. C'est normal. Амин. Amen. Иисус не говорит, что врата ада не одолеют. Значит, попытки будут. Ça veut dire que les portes de la mort vont essayer. Но Mais победа уже гарантирована la victoire est заранее. déjà garantie. Иисус говорит, врата ада не одолеют. То есть мы уже знаем итог. Nous connaissons dans la suite ou bien la finalité. Амин. Amen. Но Иисус также говорил, Jésus dit également что в мире будете иметь скорбь. que dans le monde, vous allez avoir des tribulations. Мужайтесь. Prenez courage. Почему? Pourquoi? Я победил мир. Parce que j'ai vaincu le monde. Амин. Amen. То есть это все, это для нас прекрасное обетование, Tout ça, là, c'est des bonnes чтобы promesses показать тебе и мне, pour te montrer toi et чтобы moi, ты не проходил. peu importe ce que tu passes, Возможно, это врата ада прямо к тебе в дверь стучат. peut-être les portes du séjour de la mort viennent toucher chez toi à la porte en train de frapper. Или прямо скоро приходят. Ou bien la tribulation arrive. Иисус говорит, Jésus dit, вы будете их иметь, vous allez les avoir. но мужайтесь. Mais soyez courageux. Мужайтесь. Soyez courageux. Мужайтесь. Soyez courageux. Но, а где нам черпать это Où мужество? est-ce que nous devons prendre ce Где нам черпать эту уверенность? Où est-ce que nous pouvons prendre cette Где нам черпать эту силу? Où est-ce que nous pouvons prendre cette force? Это в наших отношениях со Христом. C'est dans notre relation avec Jésus-Christ. Амин. Amen. И последний раз мы говорили о лозе и о ветвях. Et la dernière fois, nous avons parlé du sarment. Потому что ветви черпают силу, потому что они на лозе. Parce que les sarments prennent la force parce qu'ils sont sur le cep. Это живительный сок. Et Это жизнь, ce jus который есть qui est на лозе, sur le sarment переходит на ветви. et sur le cep И passe vers le sarment. если мы видим, Et si nous voyons что какая-то ветвь, она засохла, qu'il y a un sarment qui est desséché, мы должны знать одно, nous devons savoir что проблема le problème не в стволе, не в... c'est pas le cep, c'est pas le tronc, но в ветви. mais ça doit être tellement la branche qui a un problème. Потому что у Иисуса всегда есть жизнь. Parce que Jésus a toujours la vie. Потому что Он сам есть жизнь. Lui-même, il est la vie. Не может быть так, что мы к Нему коннекты, мы привиты, мы на Нем находимся и нету жизни. Ça ne peut pas être que nous on a en lui qu'il n'y a pas la vie.
Значит, возможно, у нас что-то. Ça veut dire qu'il y a quelque Но chose qui ne va pas. жизнь всегда есть. Mais la vie est toujours là. От него всегда исходит жизнь. De lui sortent toujours la vie. Соответственно, когда мы говорим о жизни, Quand nous parlons de la vie, нам нужно к нему приходить. nous devons venir à lui. Нам нужно к нему приходить. Nous devons venir à lui. Но есть иногда какие-то вещи, которые мешают нам приходить к нему. Il y a des choses qui nous empêchent de venir à lui. И, соответственно, и наша личная вера, она страдает. Et en ce moment, notre foi individuelle souffre. Основное, конечно, это всегда сомнение. Et souvent, c'est toujours les doutes. Основное это сомнение. Souvent, c'est les doutes. Потому что мы люди, Parce que nous sommes les humains. и есть такая тенденция, как морская волна. Знаете, то время, не время, то поднимается, то развиваемое, как об этом говорит Библия. Nous avons une tendance comme les eaux de la mer, parfois ça monte, parfois ça descend. То есть наша вера, то сегодня верю, то завтра не верю, то сегодня верю, то опять перестал верить, и так далее, и так далее. Notre foi, c'est qu'aujourd'hui, parfois ça croît, demain ne croit pas, ça croît encore, après ça tombe, ça change. Но нам нужно понимать, Nous devons что comprendre. Бог любит нас. Que Dieu И nous aime. Он всегда за нас. Il est toujours Бог не pour nous. против тебя. Dieu n'est pas Бог contre не toi. против тебя. Dieu n'est pas contre Скажешь, ну toi. если, даже если ты совершишь что-то плохое, Même si tu послушай, fais quelque chose de mauvais, Бог за тебя. Dieu est toujours pour Да, Он любит тебя. toi. Il t'aime. Он, возможно, не любит то, что мы сделали. Peut-être il n'aime pas Но ce que tu тебя, fais. как личность, Он тебя любит. toi, personne, И Он individuellement, хочет, чтобы il ты t'aime. это исправил. Он хочет исправить. Но Он любит тебя, Он просто тебя Il любит. veut te demander de changer cela, mais il t'aime. Он там не хочет поднять палку и тебя по голове, а то что-то сказать другое слово, по голове ударит. Il ne va pas prendre une tranche d'arbre pour te frapper sur la Нет. tête. Non. Он любит тебя. Il t'aime. Он говорит с тобой. Il parle avec toi. Он говорит тебе. Il te dit. Он покажет выход. Il te montre la sortie. Всегда. Toujours. Он успокаивает тебя. Il te calme. Он говорит, успокойся. Il dit calme-toi. Уповай на меня. Fais confiance. Уповай на меня. Fais confiance. Я знаю, через что ты Je проходишь. sais au travers de quoi tu passes. Потому что Библия говорит нам, La Bible что dit Иисус, Он был искушаем во всем. Que Jésus a été tenté en tout. Другими словами, En d'autres mots, то, что ты проходишь как искушение, ce que toi tu traverses или maintenant comme испытание, tentation, ou bien comme Иисус это тоже прошел. Jésus est passé Конечно, par là. нам иногда страшно, потому что мы знаем, что мы проходим, но ты думаешь, неужели Иисус? Не, это же Иисус. Ну, я читаю Библию. Pour nous, c'est difficile à comprendre parce qu'il dit, mais moi je passe ce moment, est-ce que Jésus est passé? Non, mais là, c'est Jésus là, lui c'est Jésus. Иисус говорит, Библия говорит нам, что Иисус, La Bible потому что Он как представитель, Он пришел как представитель человека, поэтому Он тоже ходил по этой земле. Jésus est venu comme le représentant de l'homme, lui aussi il a marché sur cette terre. Но Он дает тебе надежду. Mais il te donne de l'espoir. Он говорит тебе, не бойся. Il dit, ne crains point. Но важно, Et important чтобы у тебя que toi, была вера, que tu puisses avoir la foi, чтобы ты верил. que tu puisses croire, Важно, Important, чтобы ты знал, que tu saches что Бог реагирует que Dieu réagit не на плач, pas sur tes larmes, не на крики, pas les cris, не на возмущение. pas le fait que tu es en train de beaucoup parler. Бог реагирует Dieu réagit на веру. à ta foi. Мы можем плакать сколько мы Nous хотим. pouvons pleurer comme nous voulons. Мы можем орать, кричать, Nous pouvons crier à haute voix comme nous voulons. если там вера. Mais est-ce qu'il y a la foi là-bas? Поэтому нужна твоя личная вера. Voilà pourquoi on a besoin de ta foi individuelle. Личная вера твоя. Ta foi А individuelle. как же Comment? укрепляться во всем этом? Comment se Давайте fortifier dans откроем tout ça? основное местописание на сегодня. Nous allons prendre notre Послание к passage, евреям, l'épître aux Hébreux, 4 главу. le chapitre 4, Евреям 4. les Hébreux 4, 14 стиха по 16 будем читать. on prend le verset 14 au verset 16. Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса, Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания нашего. Ainsi, puisque nous avons en Jésus, le Fils de Dieu, un grand prêtre éminent, qui a traversé les cieux, demeurant fermement attaché à la foi que nous reconnaissons comme vraie. Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощах наших, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. En effet, nous n'avons pas un grand prêtre qui serait incapable de compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté en tout point, comme nous le sommes, mais sans commettre de péché.
Mnie nравится французский перевод. Et j'aime la traduction française. Очень четко. C'est clair. Можно следующий стих. Следующий стих, можно его On peut поставить? prendre le verset 15. 15. Правильно было только что. Окей. Можно его вернуть? Видите? Mais il a été tenté en tout point comme nous sommes, cependant sans péché. То есть он был искушаем точно как мы искушаем. Il a été Но tenté он не comme согрешил. nous, mais il n'a pas péché. Амен? Amen. На русском языке немножко и во всем, кроме греха, ну, не очень понятно, вот. Очень ясно. Là, on Он был comprend. искушен, но он не согрешил. Mais il n'a pas fait le péché. Il n'a pas péché. Поэтому Pour cela, да приступаем с дерзновением к престолу благодати. que nous arrivons, demeurons fermes à la foi, Чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. approchons-nous donc du trône de Dieu de grâce avec une pleine assurance. Là, Dieu nous accordera sa bonté et nous donnera sa grâce. Est-ce qu'on peut mettre le verset 16? Soyez avec nous le régie, s'il vous plaît. Si vous êtes là, si on lit, vous voyez, mettez ce qu'on lit. Amen. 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 Это ты очень важный стих. Ce Послушайте. sont des trois versets intéressants. Прежде всего, написано вот. здесь. L'idée ici, У нас есть первосвященник. nous avons un grand prêtre, Иисус Христос. Jésus-Christ. И будем твердо держаться исповедания нашего. Et nous allons demeurer fermes, attachés à la foi. Исповедание здесь это не то, что мы говорим. Ici, quand on parle de déclaration, ce n'est pas ce que nous disons. Исповедание здесь твое верование, во что ты веришь, то есть Если вот вера твоя. То есть мы ta будем foi. твердо держаться тому, во что мы верим. Nous allons fermement demeurer attachés à ce en quoi nous croyons. Если помните, недавно я говорил об этом тоже, что они победили кровью антиислам свидетельства. То Si есть vous vous это rappelez, il n'y a pas longtemps, j'ai parlé, Et ils ont vaincu par le sang de l'agneau et le parole de leur témoignage. то есть вот ты лично, Toi, personnellement, вот мы будем твердо держаться исповедания. То есть во что, вот написано, что мы исповедовали перед Понтием Пилатом. То есть вот кого ты исповедуешь, вот именно это вера твоя. qui tu avais déclaré, c'est-à-dire ta foi en qui tu es attaché. И мы будем твердо держаться тому, во что мы верим. Nous allons demeurer fermement attachés à la foi que nous reconnaissons. Амен. Amen. И говорят, написано, что это Иисус Христос именно наш первосвященник. C'est Jésus-Christ, notre grand prêtre. Поэтому мы будем твердо держаться им. Nous allons demeurer fermes, attachés à lui. Иисус, Jésus. не человек. Pas la personne. Слава Богу за всех людей, которые могут нам помочь. Gloire à Dieu pour toutes les personnes qui peuvent Которые nous aider, могут нас поддержать. qui peuvent nous И soutenir. это правильно, мы C'est люди. une bonne chose, nous sommes des humains. Даже Христос, Même где-то ему был нужен человек. Il avait quelque part besoin d'une Скажешь, как personne. он же Бог, как человек. Comment il est Dieu. Когда его вели ко кресту, Иисус нес крест. Et quand on le conduisait à la croix, Jésus portait la croix. Там написано, что из народа один человек, Симон, Il dit du вышел, peuple, помог ему нести крест. une personne est sortie au nom de Simon pour l'aider. Ему нужен был человек, то просто не то, что духовно, просто человек. Il avait juste une personne, pas spirituelle, mais une personne. И он нам кажется, что все должно быть духовно, это нет. Parfois, nous pensons tout est toujours spirituel. Слава Богу за людей, которые нас окружают. Gloire à Dieu pour les gens qui sont autour de nous. И будь благословением, когда ты рядом с кем-то. Et sois béni quand tu es à côté de quelqu'un d'autre. Не жди, чтобы тебя благословили. N'attends pas qu'on puisse te bénir. Я не говорю благословить деньгами, я просто говорю благословить, ты был, благословением, был, быть благословением, быть, как сказать, в помощи, быть хорошим, быть, то есть, быть плюсом в жизнь кого-то, да. Quand je dis être une bénédiction d'une personne à côté, c'est pas juste financièrement, mais soit une bénédiction, que tu puisses être une aide pour У cette нас так personne. должно быть мышление, Avoir cette manière de penser. что я благословение, там, где я прихожу, там, где я стою, я являюсь для них благословением. Que je suis une bénédiction là où je vais, là où je me tiens debout.
Конечно, требует изменения в мышлении. Et vraiment, ça demande à ce qu'il y ait un changement. Потому что мы привыкли от Бога, конечно, мы от Бога не можем благословить, то есть мы от Бога принимаем, потому мы привыкли принимать, а нет. Мы от Бога, да, мы от Него принимаем, но от остальных ты можешь даже, не имея много, ты можешь быть благословен для другого человека. De Dieu, nous recevons. Mais toi, tu peux être une bénédiction pour les gens, même si tu as un peu, tu peux être une bénédiction. Потому что ты привык к жизни. Parce que tu es rattaché, enraciné à la vie. Жизнь Христа, La она в vie de тебе. Jésus-Christ est en toi. И ты можешь эту жизнь дальше передавать. Et tu peux transmettre cette vie par la suite. Аминь. Amen. Поэтому мы имеем первосвященника, это Иисус Христос. Nous avons le grand prêtre qui est Jésus. И наше упование, Et que notre foi, несмотря на то, что люди являются для нас благословением, они помогают и укрепляют нас, но наше упование должен быть Бог. et ne regardons pas que les gens nous aident, mais notre foi est basée sur Dieu. Аминь. Amen. Мы не отвергаем людей, нет? Nous ne refusons pas d'être avec les gens ou bien leur aide. Это нормально. C'est normal Бог так создал, C'est comme ça что que Dieu a мы créé. нужны друг другу. que nous avons besoin des uns et des autres. Мы нужны друг другу. Nous avons besoin des uns et des autres. Нехорошо человек будет одному. Не только потому, что муж и жена, просто человеку будет одному нехорошо. C'est pas une bonne chose d'une personne de rester seule. Pas juste dans le sens d'avoir une femme et un homme. Mais c'est pas une bonne chose que tu demeures Мы seul. это часто говорим в семье, но вообще просто вот, человеку. Вот. Souvent nous le disons dans le cadre de la famille, mais là une personne normale. И мы благодарны за всех людей. Et nous remercions Спасибо, tout le слава monde. Богу за них. Merci et Но gloire à Dieu pour eux. Mais упование, notre foi, Бог. c'est Dieu. Упование Бог. Notre foi, c'est en Dieu. Упование Бог. Notre foi, c'est en Потому что Dieu. человек остается человеком. Une personne demeure une personne. Человек остается к великому или счастью, или сожалению, уже не поймешь как что, но человек остается человеком. И у человека есть две крайности. Или он так с собой, или он так. То есть Et la personne, malheureusement, demeure une personne. Et cette personne a toujours deux extrémités. Ou c'est comme ça, ou c'est de l'autre côté. поэтому настолько важно, что мы уповали на Господа. Voilà, c'est très important que notre foi soit basée sur Dieu. И наш первосвященник, это стих 15, то есть он понимает наши нужды, смысл этого стиха. То есть он понимает то, через что ты проходишь. Notre grand prêtre, l'idée dans ce verset dit qu'il comprend au travers de quoi tu traverses, tu passes en ce moment. Нету ничего такого, Il n'y a rien de cela который произойдет с тобой, чтобы Бог не знал бы об этом. qui peut se passer avec toi que Dieu ne soit pas au courant. Нету ничего Non, такого. il n'y a absolument rien. Нету ничего такого, Il n'y a rien которое с тобой произошло, qui s'est passé avec toi который он не был в курсе. et Нет. lui n'était pas au courant. Он в курсе всего. Il Он est это au Бог. courant de tout ce qui se passe parce qu'il est Dieu. И то, через что ты проходишь, Ce au travers de quoi tu traverses, он прошел это. il est passé par là aussi. Не только негативное, Pas juste de façon négative, и позитивное. et ce qui est positif. Можно быть искушаемым плохими вещами, Est-ce qu'on peut être tenté par des mauvaises нет, choses? можно быть искушаемым плохими вещами, On peut être tenté par les mauvaises choses. но можно тоже быть искушаемым хорошими On вещами. peut être également être tenté par des bonnes choses. Иисус был искушаем даже властью. Et Jésus a été même tenté par le pouvoir. Но это искушение тоже было. C'est aussi Но он une отказался от этого. Mais il a refusé cela. А люди-то стремятся к власти иногда. Mais les gens souvent veulent aller au pouvoir. Вы понимаете, то есть тут понимать одно, что везде, другими словами, что плохое ты есть, что хорошее, тебе везде нужен всегда Бог. Ici, on veut dire que ce que tu es, que ce soit mauvais ou bon, tout le temps, tu as toujours besoin de Dieu. Потому что и плохие вещи могут портить, но и хорошие вещи могут портить. Parce que et les mauvaises choses peuvent te faire du mal, et les bonnes choses également peuvent te changer. Amen. Amen.
хорошие вещи могут портить человека. Les bonnes И choses peuvent плохие également changer la соответственно personne могут. de l'autre Тут даже вопросов нет. Bien sûr. Вот. Les mauvaises choses vont également le changer du mauvais côté. Поэтому настолько важно, написано, что Иисус, Он может помочь. Voilà pourquoi Он c'est très прошел important. все это. Jésus-Christ peut aider, il a passé au travers de То tout есть, cela. это как мы говорим иногда, как американская пословица, что это, то есть, он может и помочь нам, потому что он уже шел раньше нас в нашей обуви. Et ça, comme on le dit, Jésus peut nous aider parce qu'avant nous, il a marché dans nos chaussures. И именно ты не можешь, потому что твои, как мы же говорим, люди, они разные, да? Нога, форма ноги, там форма стопы, чуть больше, чуть меньше, красивее, там тонкий. Но Иисус, его форма ноги, он заходит под каждым идеально. Comme on dit, les pieds sont différents, la plante des pieds, comment elle est faite, mais les pieds de Jésus sont comme pour tout le monde, ça peut rentrer dans n'importe quel То pied. есть, другими словами, он D'autres mots, в твоей лодке, в твоей... Il est dans ta в barque. твоей сандали, в твоей Или там, dans tes обуви, сандали. он твоя нога точно примет все, точно как твоя. То есть он твою, как по лекале, все, полностью твою ситуацию, он одевает эту костюм. Et ça dit que ta situation, Jésus peut la porter et ça va lui aller parce qu'il comprend la situation. И при этом Et dans tout cela, он может помочь. il peut aider. До сих пор это просто обетование, это просто Jusqu'à обещание. présent, c'est juste une promesse. То есть как Бог говорит, то, что он может. Comme Dieu dit ce qu'il peut По отношению к тебе. par rapport à toi. Какая бы ни была ситуация, Peu importe la situation, продолжай верить. continue à croire. То, во что ты верил, Ce en quoi tu в Иисуса croyais, Христа, en какая бы ни была Jésus-Christ, ситуация, peu importe la оставайся situation, непоколебимым. demeure inchangeable dans ce que tu Какими бы ни crois. были искушения, Peu importe la tentation, хорошие, une bonne tentation, плохими вещами искушения, хорошими être вещами. tenté par de mauvaises choses. Иисус, он также был искушаем. Jésus est également Вот été тебе как tenté. бы рассказали. Mais toi également, on t'a expliqué. Теперь вопрос, почему это сказано? Maintenant, la question qu'on se pose, pourquoi cela a été dit? В этом послании к евреям, почему это сказано? Dans cet épître d'Hébreux, pourquoi ça a été Почему dit? все эти вещи до этого сказано? Pourquoi ces choses ont été dites? Потому что Бог приглашает теперь тебя и меня. Parce que Dieu t'invite То есть maintenant, он toi сказал et тебе moi, прелюдии, рассказал, на что он гораздо, на что он способен. il a dit devant tout le monde en quoi il est capable. Что он может делать? Qu'est-ce qu'il peut Теперь faire? он говорит дальше. Maintenant, il te dit par la suite. 16. Le verset 16. Поэтому, c'est pourquoi. C'est pourquoi, Поэтому, то есть, это своего рода как итог, вот, все, что мы говорим. c'est comme Поэтому, conclusion, c'est pourquoi, теперь вы это услышали. vous avez entendu cela, Вы услышали об этом. vous avez entendu cela. Теперь от вас что Mais ожидается? qu'est-ce qu'on attend От maintenant нас de что vous? ожидается? Qu'est-ce qu'on attend de nous? Написано здесь. Il est écrit. Поэтому, Voilà pourquoi, учитывая то, что выше, et en prenant en considération ce qui a été dit au-dessus, потому что это слово как, поэтому как союз, да? Он что? ce Вы там- mot, А? c'est un mot de non. liaison. Союз, да? Он союз, да. Это союз... вот. Ce mot de liaison, Поэтому он c'est pourquoi связывает il met то, en что relation выше, ce qui est и то, что au-dessus придет после. Поэтому et ce qui va venir après. это как связующее. C'est quelque chose qui lie ça. Суд не в него в этом слове. La nature n'est pas dans cette parole, Суд в том, что дальше придет. dans ce qui va arriver par la suite. То есть из того, что выше, De ce qui est au-dessus, по этой причине, pour cette raison, теперь есть такое. maintenant, il y a Что ceci. есть? Qu'est-ce qu'il y a? Да приступаем с дерзновением, написано здесь. Il dit il faut que nous approchons avec une pleine assurance К престолу благодати, au trône de Dieu de grâce чтобы получить милость pour recevoir la bonté и обрести благодать et avoir la grâce для благовременной помощи. pour que nous soyons secourus au bon moment. Аминь. Ah bon. Итак, Et voilà. рассказали, потому что, поймите правильно, Бог показал, на что Он способен. Вот Dieu a montré en quoi il est capable. Ça, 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 ça. И Он говорит тебе, Et maintenant il te dit, ты все теперь это знаешь, tu connais maintenant tout cela, но ты можешь это иметь. mais tu peux l'avoir. Для этого Pour cela, тебе нужно приступать. tu dois То есть, approcher. это как бы Бог приглашает тебя, всех нас, C'est comme si Dieu t'invite, il nous invite, nous tous, без исключения и без условия. sans exclusion et sans condition. Тут не написано, что поэтому все, которые
только свято живут, все, которые ни разу не согрешили, все, которые дают десятину, все, которые жертвуют, тут все. Ici, ce n'est pas que pour cela que ceux qui donnent la dîme, ceux qui n'ont pas de péché, non, ici on a dit tous. Amen. Amen. Да приступаем. Qu'ils approchent. То есть, да приступаем, ну, правильно на русском языке, вы понимаете, ну, простым словом, да подходим. En d'autres mots, qu'ils approchent. Амен. Amen. С дерзновением. Вот тут слово, важное слово, дерзновением. Hein, avec assurance. Потому что, Parce que то, что я говорил раньше, что что-то может помешать нам приходить с дерзновением. quelque chose peut nous empêcher à venir avec assurance. Прежде всего, это неверие. Avant tout, c'est le manque de foi, l'incrédulité. Но, большей части, Mais dans la plus grande partie, la majorité, это неверие возникает вследствие того, что дьявол начинает нас обвинять. l'incrédulité arrive quand le diable commence à te juger. Потому что у тебя какая-то вера есть. Tu as Так или une иначе. certaine foi, qu'on le veuille ou pas, Но просто сомнения, которым ты начинаешь питаться, они становятся больше, как бы, чем... У тебя какая-то вера, просто она немножко, ну, сомнения, ты питаешь больше сомнений, больше сомнений, больше сомнений. И ты идешь больше в направлении сомнений, et получается. les doutes par lesquels tu te nourris, tu parles, il y a plus de doutes, tu vas maintenant du côté des doutes. Да, приступаем с дерзновением. Et qu'ils puissent approcher avec assurance. Это слово дерзновение, Ce mot assurance, это благословение для нас. c'est la bénédiction pour nous. Приходи не с дерзостью, но с дерзновением. Approchez-vous avec assurance. Дерзость – это неуважение, это понебратство. Не об этом речь идет. Ici, on ne dit pas de venir sans respect. Venez avec assurance, mais avec un respect. Потому что Иисус, Бог, остается Богом. Parce que Jésus-Christ, Dieu, demeure Dieu. Амен. Amen. Он назвал нас друзьями. Il nous appelait ses amis. Но это не причина, чтобы были понебратство. Et ça ne veut pas dire qu'on peut utiliser cela pour le prendre comme un commun. Вы понимаете, то есть, как, надо понимать правильно. Il faut comprendre très bien. Да приступаем с дерзновением к престолу милости. Et qu'on approche avec assurance au trône de grâce. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. То есть есть престол, где есть милость. Il y a le trône là où il y a la grâce. Если речь идет о милости, Si on parle de la grâce, значит, где-то есть речь идет о грехе, о вине. ça veut dire que de l'autre côté, il y a quelque part, on parle du péché. Бог знает об этом. Et Dieu sait cela. Другими словами, чтобы какой бы ни был багаж, не бойся приходить к Нему. Peu importe le bagage que tu peux avoir, n'aie pas peur de venir à Dieu. Милость есть, La grâce est là потому что есть вина. parce qu'il y a un fautif. Амен. Amen. Милуют, как, ну, потому что кто-то какое-то преступление совершил. On fait grâce parce qu'il y a quelqu'un qui a enfreint la loi quelque part. Другим словом, Бог говорит, En d'autres mots, Dieu dit, даже и ты, у которого есть преступление, чтобы не было, приходи. même toi qui as enfreint la loi, viens à moi. Имей дерзновение. Et cette assurance, Имей это дерзновение, Cette уверенность. assurance. Он тебя не выгонит. il ne va pas te chasser. Приходите. Viens à lui. Аллилуйя. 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 Приходи к Иисусу Христу. Какая бы ни была ноша, какая бы ни была тяжесть, какая бы ни была плита над тобой, приходи к Нему. Viens à Jésus-Christ, peu importe le poids du péché, le poids de ce que tu ressens. Viens Потому à что Jésus. дьявол, он обманщик, он лжец, он желает... То есть, знаете, ну, у нас пропадает дерзновение, потому что приходит вина. Вина звучит, она, ты не такой, ты вот такой, ты плохой, плохой, помнишь тот раз, сегодня, сука, тебя можно простить, сука, тебе, и вот эта вина, бум, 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 и у тебя вера есть, но просто настолько вина, оно, ее, как, больше, ее вольный, больше, вина, я такой, я не такой, ты уже, но к Богу-то не, вы там молитесь, я тут как-то, нет такого. Le diable, c'est un menteur. Tu perds l'assurance parce que il vient te dire qu'il y a une faute et la faute arrive te montre que tu es fautif, et c'est comme ça que tu commences à perdre ton assurance.
Почему ты должен прийти к престолу благодати? Pourquoi tu dois venir au trône de la grâce? Для того, чтобы ты получил милость. Pour que tu puisses recevoir cette grâce, la bonté. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Я скажу, что очень большое откровение. Je dirais une grande révélation. Очень большое откровение. Une grande Большое откровение. révélation. Как быть или жить свято? Peu importe comment tu vas vivre saint. Мне кажется, J'ai l'impression что всем нам по какой-то причине нужна милость Божья. nous tous, pour n'importe quelle raison, on a besoin de la grâce de Dieu. Amen. Amen. Как быть или жить свято? Peu importe comment tu vas vivre comme un saint, По какой-то причине. pour une raison quelconque, Нам всем нужна милость nous tous, Божья. nous avons besoin de la grâce de Dieu. Амен. Amen. Дай Богу славу за это. Gloire à Аллилуйя. Dieu pour cela. Нам всем нужна эта Nous милость. avons tous И besoin de есть cette grâce. престол, где милость есть. Il y a le trône là où il y a la Он говорит, grâce. приходи. Viens. И там тебя не будут судить. Là-bas, on ne va pas te juger, Но ты получишь. То есть mais tu vas recevoir. ты придешь туда не чтобы себя судить, придешь чтобы получить, Tu ne чтобы viens pas là-bas принять. pour être jugé, mais pour être reçu. Амен. Amen. Ты получишь. Tu recevras. А что же ты получишь? Qu'est-ce que tu recevras? Милость. La bonté. Милость просто человека просто милуют. La grâce, on gracie à la personne. Но милость, как La бы, grâce. скажу так, Je dirais comme возьмем человека, который был осужден, ну, не осужден, ну, на смерть, да, ну, вот. И обычно у президента всегда есть, grâce. как, la grâce présidentielle, как называется, ну, на помилование, они могут помиловать, особенно в конце года, очень часто такие есть у президента, они могут там указ, специальный указ, то есть, вот. Но смотрите, Prenons un exemple, une personne qui a été jugée à la peine de mort, le président a ce qu'on appelle la grâce. мне нравится Бог. J'aime Dieu. Он говорит, чтобы получить Il dit pour милость, recevoir la grâce. милость. Но если только тебя только помиловали, Mais si toi, on t'a gracié, on t'a donné la grâce, on t'a fait grâce, ты был осужден на смерть, tu as été jugé à la peine de mort, тебе помиловали, et maintenant on t'a fait la grâce, выпустили. on t'a donné le parti, Конечно, спасибо, bien sûr, merci, что не повесят. et qu'on ne t'a pas mis à mort. Но и дальше что? Et par la suite, qu'est-ce que tu fais? У тебя нету ни возможности, вы понимаете, а Бог говорит, ты Tu n'as pas de получаешь possibilité. милость, Et Dieu dit que tu reçois la grâce но и Et- благодать. et la bonté. Аллилуйя. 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 Alléluia. То есть Бог, Dieu- Он тебе просто не... Он помиловали и отпустили тебя. Но Dieu t'a fait grâce, on t'a тебе это laissé. нужно теперь, как говорят на новую жизнь, да, тебе, как раньше было, ну, дети не понимают, ну, в бывшей СССР, я занимался рэп-центром в свое время. Comme on dit pour la nouvelle vie, par le passé, je travaillais au centre de Рэп-центр, réhabilitation. реабилитационный центр, там люди были, которые сидели долгое время и так далее, Là où les gens étaient beaucoup, ils ont passé в beaucoup de тюрьме, temps и en мы prison. после тюрьмы, Après la prison, или это были арка, и наркозависимые, и также из тюрьмы приходили, мы помогали восстановить документы, ну, много всего было там. et des personnes qui avaient toutes les dépendances nous étaient Смотрите, pour nous aider. некоторые из них, D'autres d'entre eux, их выпускали, on leur donnait la possibilité d'être en liberté. он на свободе, Il est en он liberté. выходит, Il sort. он ищет, И ищет. где бы преступление совершить, Là où потому он что fait quelque он chose не приспособлен, у него ничего. То Parce есть qu'il n'a им pas просто de давали capacité, бумагу, il n'a rien. тюрьма, он вышел со своим какой-то, ну, баул, Il ну, sortait что-то de такое, la prison avec ses бумажку, papiers. да, я забыл, как называется, как, такой, справку там давали ему, On lui donnait un document. такой коричневый, бумаге такой написано. Марон. И даже, то есть он даже нет куда, то есть если у него никого нет, он даже нет куда идти, что делать, он даже не Il ne знает. sait pas où aller, qu'est-ce qu'il faut faire. И некоторые из них, Et d'autres они d'entre eux предпочитали опять совершить, чтобы vont лучше быть там, потому что там кот государство кормит. Кот, faire quelque chose de mauvais. вы понимаете, мышление людей. Parce que là-bas, le Поэтому gouvernement... да, отпусти на свободу, да. Oui, on t'a mis en liberté, oui. Да, точно на свободу, Tu es en иди. liberté. На все стороны-то нет. Non. Бог Dieu помилован, он дает Ça fait милость, grâce. но и et дает тебе благодать. il te donne la bonté.
Amen. Amen. On dayo tibie blagadat. Il te donne la bonté. Потому что благодать Parce que la bonté, нет ничего лучше. Это сила Божья. Это же там есть все, что нужно. là-bas, il y a tout ce dont tu as besoin. Бог помиловал. Dieu t'a fait grâce. Потому он говорит, не бойся, приходи. N'aie pas peur, viens à moi. Я тебя отпускаю, я прощаю все это. Je vais enlever tout Заходи. cela. Rentre. Я милую тебя. Je te fais grâce. Но Mais я оставляю тебя с пустыми руками. Je te laisse Это pas своего avec рода. Человека выпустили с тюрьмы. Он peut вышел, dire que дали ему еще чек la personne est на sortie 500 de la тысяч. prison, А у нас on благодать не ограничена. un Допустим, chèque, беру пример. un Вот, exemple, пожалуйста. 500 000. Ну, обычно такие вещи, обычно там, часто такие в Америке, такие были суды, когда человека неправильно обвинили. Да? Souvent, ce qui est arrivé aux Потом он там États-Unis, si la смог personne доказать, a été и jugée он на sur государство famille, подает в суд, и et когда si его on a démontré, выпускают, ему иногда компенсируют, ну, конечно, жизнь не компенсируют какими-то деньгами, то есть некоторые становятся миллионерами, то есть он вышел, вот твои деньги, мы тебя посадили в тюрьму 15 лет за ни за что, теперь мы, да, некоторые прямо были, ну, на стул, электрический стул, прямо оттуда вытаскивали, образно говоря, на всю жизнь, на пожизненно. Il y a des И gens потом pour доказывают через АДН, такие вещи. И человека через там 40 лет, или там 30 лет выпускают. Он был молодой, выходит, весь уже с лисы. il y a des gens qui ont été jugés А он не par знает ни erreur улицы, ничего. pendant 40 ans et après on le laisse А en этот liberté. человек, извините меня, если ему ничего не дать, Si tu ne lui donnes rien, ну вот ему ничего не дать. tu ne lui donnes rien. То есть он даже не знает, как перейти улицу, как метро, что это такое. il ne sait même pas comprendre le méthode Абсолютно. de traverser. Il ne connaît plus rien. Поэтому Бог Voilà настолько pourquoi он Dieu- любит, он зовет нас. Il nous aime tellement Он qu'il nous appelle, прощает. qu'il nous pardonne. И он дает тебе дар благодати. Il te donne le don de la grâce. Аллилуйя. Аллилуйя. И вот написано, почему? Для благовременной помощи. Et dit que pour un secours au bon moment, То есть благодать la grâce, Бог дает, чтобы каждый раз, какая бы ни была ситуация, pour que chaque благодать fois, достаточно, чтобы помогать тебе. que la grâce est assez pour t'aider. Аминь. Amen. Какая бы ни была Peu ситуация. importe la То situation, есть Бог дает тебе, я тебе Dieu te donne, оттуда вытащил. je te fais sortir de Простил là, все. j'ai Иди по tout миру. pardonné, Не бойся. vas-y, tu as Какая бы eu ни la была bonté. ситуация, Peu importe la situation, у тебя всегда tu будет vas помощь. toujours avoir la grâce de Dieu. Поэтому настолько важно, Voilà pourquoi c'est чтобы très ты important и я, que брат, toi et moi, ты и я, сестра моя, Toi и moi, ma чтобы sœur, мы que nous- укреплялись Господом. nous soyons fortifiés. У тебя есть благодать. Tu as Тебе la grâce. дано благодать, тебе дано Tu as жизнь. donné Бог la простит тебя. Не живи t'a pardonné. вчерашними грехами, вчерашними vivre поражениями. avec les Нет, péchés de la fois ты passée. прощен, ты помилован, pardonné. ты освобожден. On t'a fait Теперь grâce, Бог дает on тебе, t'a вот libéré. возьми, я снабжаю тебя Te силой, donne et t'équipe de la способностью. puissance, de la Жизнь моей, capacité иди и не de ma бойся. vie. Vas-y, n'aie pas Какая бы ни peur. была ситуация перед тобою, Peu importe la то, что я situation тебе devant даю, оно достаточно, чтобы помочь тебе. Ce que je te donne est assez Господь, pour а если я пойду Seigneur, si je учиться, vais là-bas, она поможет тебе благодать. ça va t'aider Господь, а là-bas. если я пойду там где-то, как мне там устроиться, она Seigneur, поможет si je тебе. vais là-bas, А positionner Господь, ton а corps, как la то-то, grâce va t'aider. она поможет тебе. je vais là-bas, elle va Вот t'aider. что дает благодать тебе. Voici ce que la grâce donne. Да приступаем с дерзновением. Que nous puissions nous approcher de lui avec assurance. Теперь, каким нужно быть человеком, Et maintenant, il faut être une telle personne, зная все это и не приступать? connaissant tout cela et tu ne t'approches pas. Ну, давайте, на чистоту, вот каким нужно быть, вот зная все это и не Connaissant приступать? tout cela et ne pas s'approcher. Дорогие, Bien-aimé, да приступаем qu'on s'approche с дерзновением. avec assurance. Аминь. Amen. Приступай к нему. On s'approche avec assurance. Это и есть твоя вера. Et c'est ça ta foi. Это и есть твоя вера. C'est ça ta foi. Это лично ты и он. C'est entre toi et Dieu. Это лично ты и он. C'est entre toi et Dieu. Это лично ты и он. Entre toi et Dieu. Это лично ты и он. Entre toi et Dieu. Это лично ты и C'est он. entre toi et Dieu. Это лично ты и C'est он. entre toi et Dieu. Приступай.
Approche-toi. Parkadi knemu. Viens à lui. Ne boisia. N'aie pas peur. Ne sluša tavo što vrag šepće N'entends тебе. pas ce que les Ne gens te sliša disent. jeho slava. N'entends pas ses Ne paroles. sliša to što on govori тебе. N'entends pas ce qu'il te U тебя dit. jest Bog. Tu as Dieu. U тебя есть Бог. Tu as Dieu. У тебя есть Бог. Tu as Dieu. Какая бы ни была ситуация, Peu importe la situation, приступай к Нему. tu dois approcher. Приходи к Нему. Viens à lui. Приходи к Нему. Viens à Не lui. бойся. N'aie pas И peur. приходи не с... Ну, кто его знает, а вдруг примет, кто ne не viens примет. pas avec le doute, est-ce qu'il va me prendre ou bien pas m'accepter? Я помню, Je me rappelle, я рос в Африке. j'ai grandi en Afrique. И родители, они там более строже, чем мы здесь Les обычно. parents là-bas sont un peu plus stricts que nous ici. Поэтому иногда ты что-то такое натворил, Parfois, tu as fait quelque chose de mal, ты понимаешь, что все равно тебе надо идти домой. tu comprends que tu dois quand même aller à la maison. И ты приходишь не с дерзновением. Et tu ne viens pas avec la confiance. Это наши дети, у них такое дерзновение. Ici, les enfants ont une telle confiance. Они такой взяли себе это. Ils У ont них quelque chose dit. просто они такие верующие, правда, у вас такая вера, просто avez une telle foi. вы так верите в нашу любовь, просто. Vous croyez tellement en notre amour. Мы там, ты идешь домой, Chez nous, к себе. peut-être tu vas chez toi à la maison, Но tu trembles. Ай, Tu dis, qu'est-ce que se passe? как я начну, как я зайду, как... Comment je veux rentrer? А наши дети что, Nos enfants, ils sonnent encore. что так долго не открываете? Il dit, pourquoi tu n'ouvres pas? Ça fait longtemps que je suis là. Знаете, Бог говорит, Dieu dit, не нужно так подходить к Нему. il ne faut pas venir chez lui de cette manière. Не, Non. приходи с дерзновением. Viens avec confiance. Но не с assurance. дерзостью, повторяю. Pas С avec manque de дерзновением. respect, mais avec assurance. Ты получишь помощь от Него. Tu vas recevoir de l'aide de sa Ты part. примешь милость, получишь Tu милость. vas recevoir On помилует la тебя. paix, il va te gratifier. И после этого Après cela, он даст тебе благодать il va te donner la для bonté, помощи. la Аминь. grâce. Давайте все вместе Maintenant, встанем. nous devons ensemble. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. О, аллилуйя. Alléluia. Слава тебе, Господь. Gloire à toi, Seigneur. Дорогие, Bien-aimé, это все tout cela, личная вера. c'est la foi individuelle. Приступай с дерзновением к Нему. Approchez avec confiance envers lui. Приступай с дерзновением к престолу милости, к престолу благодати. Approchez avec confiance à la trône de la Люда, grâce. что-нибудь придумай, а? Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Итак, дорогие, Et bien-aimés, когда мы приступаем, et quand nous nous approchons, не важно, кто рядом с тобой стоит. peu importe qui est à côté de toi, Мама, папа, дядя, дедушка. maman, papa, ton oncle, Это ton между grand-père, тобой и Богом. c'est entre toi et Dieu. Аминь. Amen. Спасибо большое. Это между тобой и Богом. C'est entre toi et Dieu. Это между тобой и твоим C'est Богом. entre toi et ton Dieu. И тот, кто рядом с тобой, ему не нужно знать Celui qui est à обязательно, côté de toi, il n'a pas oublié de что connaître. тебя тревожит. Qu'est-ce qui te touche? Qu'est-ce qui est à Что, но l'intérieur он de тебе toi? милость не даст, он тебе благодать точно не даст. Il va pas te donner la bonté, il va pas te donner la grâce. Есть Бог, Il y a Dieu, есть Бог, il y a Dieu который все прощает. qui pardonne tout. Поэтому я обращаюсь к себе. Voilà pourquoi je me retourne vers toi. Возможно, ты что-то совершил. Peut-être tu as fait Эта quelque ситуация chose. тебя просто грызет внутри. Et cette situation Эта est ситуация, en ну, train de знаете, te bouffer à l'intérieur. я хочу сказать, Je veux te dire, это зов к тебе. c'est un appel vers toi. Приближайся к Нему. Approche-toi de Dieu. Подойди к Нему. Viens à Dieu. Говори с Ним. Parle avec lui. Возможно, дьявол приходит тебе обвинять тебя, напоминать тебе то, что произошло год, два, сколько там еще, сколько там надеялся, вот из-за тебя, такая, я не знаю, что. Peut-être le diable est en train de venir, il est en train de te parler, de te dire que tu as porté la culpabilité, tu as fait ceci, tu as fait cela. Не нужно вину принимать, Tu n'as pas besoin de recevoir cette culpabilité. потому что Иисус освободил тебя от Parce que этого. Jésus t'a libéré du péché. Приходи с дерзновением Viens avec assurance к престолу, au trône, престолу благодати. le trône de la grâce. Ты получишь милость, Tu recevras la bonté et la grâce. и ты получишь благодать. Et tu recevras la grâce Для помощи в нужное время. pour de l'aide au bon moment. Ну, Руслан написал, что для благовременной помощи, но для помощи в нужное время. Vous avez écrit, mais c'est pour de l'aide au bon moment. Будем молиться сейчас. On va prier maintenant. Ты говори Богу. Toi, parle à Dieu. Ты и Бог. Toi et Dieu.
Ты и Бог. Toi et Dieu. Аллилуйя, Господь, спасибо Alléluia, Тебе. Seigneur, nous te remercions. Господь, мы благодарим Тебя, что Seigneur, Ты nous te здесь. remercions, tu es parmi nous. Господь, спасибо Тебе Merci, Seigneur. за то, что Ты возлюбил нас C'est que tu nous as aimés. любовью вечно. L'amour éternel. И Ты простер к нам свое благоволение, свою любовь, Et свое tu envoies принятие. avec nous ta grâce, ton amour, ta Господь, bonté. спасибо за Твое Слово, Merci pour ta parole которое укрепляет нашу личную веру. qui fortifie notre foi personnelle. Потому что мы знаем Parce que nous savions то, что Ты говоришь нам, ce que tu nous dis что мы приступали с et дерзновением. que nous approchons avec confiance. Мы приступали не с осуждением, Et que nous ne venons pas avec des culpabilités en nous. не со страхами, Pas par la peur, не с неверием, pas avec l'incrédulité, но что мы приступали с дерзновением mais que nous nous approchons avec confiance к Твоему престолу. à ton trône de la grâce. Это не престол суда, Ce n'est pas un trône du jugement, это престол благодати, c'est le trône de la grâce. где мы получаем милость, Là où nous recevons la bonté. и также мы приобретаем Божью благодать для помощи в нужное Et время. nous recevons également la grâce. Мы говорим Bon, спасибо Тебе, Господь, que tu disons merci что Ты даруешь нам свободу, et que tu nous donnes la liberté. Ты освобождаешь наше мышление, Tu libères Ты nos pensées, укрепляешь нас, Господь. tu nous fortifies, Мы славим Тебя. nous te glorifions. Спасибо Тебе, Merci. что Твое Слово, оно животворит. Que ta parole, Твое est Слово vivifiante. оживляет Ta нас. parole nous vivifie. Твое Слово меняет Ta нас. parole nous Оно change. созидает нас. Elle nous Дает console, нам надежду. nous donne de l'espoir. О, Господь, спасибо Oh Тебе. Seigneur, nous te remercions. Твое Слово дает нам надежду. Ta parole nous donne de Твое l'espoir. Слово, Боже, дает нам надежду. Ta parole nous donne de l'espoir. Твое Слово, Господь, Ta parole дает нам надежду. nous donne de l'espoir. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus. Твое Слово Ta parole дает нам надежду. nous donne de l'espoir. Спасибо Тебе. Merci. Мы имеем Nous avons не только надежду, pas juste de мы l'espoir. имеем уверенность. Nous avons la Мы confirmation. имеем уверенность, Господь, la в confirmation Твоей любви, de в ton Твоем amour, принятии, du fait que в tu том, nous as что accepté. нам дано благодать, nous a Господь. été donné la Нам дана жизнь Божья внутри нас, été donné la силу vie Божью de внутри Dieu, нас. la puissance de О, Dieu. Господь, спасибо Merci, Тебе. Seigneur. Превозносим Nous Тебя. t'élevons. Превозносим Тебя, Nous Господь. t'élevons, Seigneur. Превозносим Тебя. Nous t'élevons. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Благодарим Тебя, Господь. Te remercions, Seigneur. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Присаживайтесь, пожалуйста. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Alléluia. А где Елена? А, пожалуйста. А идешь ты здесь? Я сказал, аллилуйя, я тебе вот. Да, микрофон там возьми, пожалуйста. Можно меня выключить, а туда... Приветствую, церковь. Пару слов сказать для ободрения, вдохновения о том, что мы приносим даяние в церковь. И даяние наше на церковь и для вспоможения святым. Слово очень много говорит, почему и кому, как мы должны давать. К примеру, много написано об этом во втором послании к Коринфянам, в 9 главе. Павел говорит: для меня, впрочем, излишне писать вам о вспоможении святым. Видимо, что когда уверовали в Иисуса Христа и любовь Божья вселилась в сердца верующих, сердца расположились делиться. Et les cœurs ont été pour partager quand ils ont donné leur vie à vie au Seigneur. Сердца верующих, в них уже была эта любовь, и поэтому для Павла Dans le cœur des chrétiens, pour eux, il y avait déjà l'amour. Voilà pourquoi pour l'apôtre Paul,
не нужно было даже напоминать или призывать людей к On этому. n'avait pas besoin de rappeler ou bien d'appeler les gens à donner. И он говорил, что мне очень нравится: каждый уделяй по расположению сердца, не с огорчением и не с принуждением, Il dit que chacun donne comment il a résolu dans son cœur. ибо доброохотно дающего любит Бог. Et que celui qui donne avec amour, c'est celui qui aime Dieu. И дальше так чудесно: Бог же силен обогатить вас всякою благодатью. Dieu est en puissance de vous rendre riche de toutes les bénédictions. Чтобы вы всегда и во всем, имея всякое довольство, Et que vous puissiez avoir tout en tout moment. были богаты на всякое доброе дело. Et que vous soyez riche dans toutes bonnes choses. Бог силен нас обогатить, чтобы мы всегда могли давать, чтобы мы всегда могли помогать, всегда делать добрые дела. Et Dieu est en puissance de nous rendre riches pour que nous puissions bénir les autres également. И дальше, как последствие, что ли, дающий же семя сеющему и хлеб в пищу. Celui qui donne la sémence pour sémence parcimonieuse, maigre récolte. Подаст обилие посеянному вами и умножит плоды вашей правды. Celui qui fournit la semence au semeur, il lui donne le pain dont il se nourrit. Ну, в общем, обещание тому, что какой мерой мы меряем, такой нам отмеряется. Как мы сеем, что Бог обязательно нам возвратит. Ça veut dire que la mesure que nous mesurons, c'est comme ça qu'il sera mesuré pour nous. Ce que nous sémons, c'est ce que Dieu va nous donner également. Я хочу поблагодарить Господа за открытые сердца, за желание, которое Он вкладывает в нас. И просто попросить, чтобы то, что мы сеем, оно приносило плод, приумножалось. Те даже малые финансы или большие, чтобы они просто во 100 раз увеличивались и служили для Царства. Et j'aimerais remercier Dieu pour ce que nous donnons, que ça puisse se multiplier pour que nous puissions accomplir les choses non pour le royaume. И знаете, вот сегодня были у нас школьники, выпускники, и почему-то такая ситуация, может быть, она на что-то натолкнет размыслить. Вот мы многие родители. Ici, il y avait les gradués, une idée, peut-être ça va nous penser à réfléchir. Il y a beaucoup de parents ici. Да, и мы заботимся о детях, мы все готовы для них, мы даем их, обеспечиваем. Nous occupons de nos enfants, nous donnons tout pour eux. И потом, вот когда они выпускниками становятся, начинают идти дальше и работать. Et quand ils ont fini leur secondaire, qu'ils sont gradués, ils vont aller chercher du travail. Ну, сперва по чуть-чуть, но нам так приятно, если они, работая, из своей зарплаты что-нибудь принесут в дом. Et par la suite, et quand ces enfants commencent à travailler petit à petit, avec le peu qu'ils ont quand ils amènent à la maison, nous sommes très contents pour cela. Не знаю, у каждого везде все организовано по-разному, но вот моя дочка начала уже какое-то время работать, и мне действительно приятно, если ее сердце... Chaque maison organisée d'une manière, ma fille a commencé à travailler, elle amène le peu qu'elle avait, c'est agréable. Да, если ее сердце расположится, купить хлеба просто, или принести цветы маме, или как-то поучаствовать в доме. Si son cœur est disposé, elle peut apporter du pain, elle peut acheter les fleurs à maman. И мне пришло такое сравнение: Бог, вот Он о нас всегда все равно заботится, и Он все равно, чтобы как бы себя мы не вели, Он будет нам все давать. Et j'ai une telle compréhension que Dieu s'occupe toujours de nous, peu importe, il va toujours nous donner ce dont on a besoin. Да, Он как родитель, мы понимаем это. Il est comme un parent, comme parent nous le comprenons. Но Ему должно быть тоже приятно, если мы свое сердце расположим и щедро просто поучаствуем. Certainement de son côté doit être également agréable quand nous mettons notre cœur à disposition, quand nous apportons également. Вот. Поэтому благодарю, Господь, за то, что Ты заботишься о нас, что Ты обеспечиваешь нас, Ты дал нам сегодня дыхание жизни. Merci le Seigneur que tu t'occupes de nous, que tu nous as donné le souffle de vie aujourd'hui. Что мы проснулись, и мы сыты, и у нас все есть. Que nous sommes réveillés, que nous avons tout ce qu'on a besoin. Все потребное для жизни и благочестия. Tout ce que nous avons pour la vie.
И благословляю финансы, которые приходят в церковь, которые будут служить для Царства. Et je bénis les finances qui viennent à l'église, qui vont servir pour le royaume. Прославлять Иисуса Христа. Et que le nom de Jésus soit glorifié. Духа. Аминь. Amen. Приглашаю вас. Nous vous invitons à venir s'aimer. My budem malica. Nous allons prier. Jest вопрос об исцелении, о здоровье. On a des questions pour la guérison. Есть много просьб молиться за Il y здоровье. a beaucoup de demandes, on demande de prier pour la santé. Это прямо какая-то атака, знаете, Comme такой une вот. attaque. Поэтому я буду молиться об этом, чтобы Бог нам дал слово, на самом деле, в этом направлении. Nous allons prier pour que Dieu nous donne la parole dans cette Но direction. мы имеем обетование. Mais nous avons les promesses. Амин. Amen. Молиться за исцеление. prier pour Есть les один брат, он попросил сказать об этом, его зовут Андрей, он иногда к нам на собрание приходит, Qui s'appelle André. и его ребенку 5 лет, Son enfant a 5 ans. и диагноз диагноз не из приятных. C'est pas une des bonnes nouvelles. Я эти названия очень умные, я не очень помню, даже как назвать. Je connais pas. Ну, то есть какое-то образование он назвал, я не знаю. Il a dit le nom Вот. de la Он maladie. просил передать, чтобы молиться за него, Il a demandé qu'on prie за сына. pour son fils. Кроме этого, мы знаем, что есть наша сестра тоже Яна, которая после операции, она восстанавливается. À part cela, il y a notre sœur Yana, après l'opération, elle est en train de se rétablir. И также наша сестра Алла так чуть приболела. Et notre sœur aussi, Ala, qui est un peu malade. Знаете, это то, что мы знаем, но есть то, что, возможно, мы не знаем. Il y a d'autres peut-être que nous connaissons То pas. есть атаки на здоровье, Il y a серьезные атаки. des attaques sur la santé. Будем молиться об этом. Nous allons prier pour cela. И также есть просьба другая. Это мы сейчас помолимся за исцеление, потом другая просьба, отдельно помолимся. Et nous allons prier pour la guérison. Сейчас будем молиться за исцеление. Là, on prie pour la guérison. Знаете, важно Il est important понимать одно. de comprendre une chose. Когда ты молишься за исцеление, Quand tu pries pour la давайте guérison, встанем, mettons-le- молишься за исцеление, Quand tu pries pour la guérison, ты не просишь то, что ты не имеешь права просить. tu ne demandes pas ce dont tu n'as pas le droit de demander. Это твое право. Вот, C'est ton то есть, droit. то есть, ты имеешь право. Это, ты не выпрашиваешь, ты не выуживаешь, ты не умоляешь. Это твое право. Tu ne demandes pas quelque chose pour lequel tu n'as pas le droit, c'est ton droit. Исцеление это твое. Ça t'appartient. Исцеление это мое. La guérison, c'est pour moi. Поэтому мы приходим просто, чтобы получить Voilà pourquoi nous venons seulement pour recevoir это исцеление. cette guérison. И мы будем ходатайствовать. Et nous allons intercéder. Когда речь не о тебе, Quand on ne parle pas de toi, когда речь о ком-то on другом, parle d'une autre personne. тогда мы поступаем как эти 4 друга. Et là, nous agissons comme ces 4 amis Они услышали, что Иисус в городе, qui ont entendu que Jésus, что Иисус там проповедует. que Jésus prêche là-bas. У них был больной товарищ, Il y больной товарищ. avait un ami qui était malade. Они понимали, что надо туда идти. Ils ont compris qu'il faut Qui aller Иисусу. là-bas, vers Jésus. В то время En ce temps, только так. c'était juste comme ça. Кроме, если у тебя есть вера, как у этого сотника. À part si tu as la foi comme chez le centenaire. Нужно было привести. Il fallait apporter la main. Они взяли своего друга, Ils ont pris leur ami, привели его. ils l'ont amené. Поэтому, когда ты и я, мы молимся за кого-то другого, Et quand toi et moi nous prions pour quelqu'un, словно on veut dire мы par берем этого человека prenons cette personne просто верой, par la foi и мы приносим его перед et Иисусом. nous la portons devant Jésus. Амен. Amen. Амен. Amen. Поэтому это правильно это делать. Voilà pourquoi c'est une bonne chose de le faire. И не только здесь молиться об этом. Pas juste ici prier. Ты услышал об этом. Tu as entendu par rapport à cela, Молись за других людей. prie pour d'autres personnes. Временами перестань за себя молиться. De temps en Временами молись за других людей, Arrête de дорогие. prier pour toi, prie pour d'autres personnes. Когда у меня слишком много проблем, Quand j'ai beaucoup de problèmes, когда я уже не знаю, что делать, quand je ne sais plus qu'est-ce qu'il faut я faire, перестаю за себя не молиться. Я только за других. Молюсь за других. Беру благословение других. То есть иду к другим. Все другим. j'arrête de prier pour moi, je commence à prier seulement pour d'autres personnes. Je les bénis, je m'occupe seulement des autres. Ну, у каждого есть свои секреты Chacun a духовные. ses Ну, я secrets. просто делюсь с вами. Et moi, je partage avec vous. Потому что когда ты о других заботишься, Et parce que quand tu te Бог bouges, заботится тоже о тебе. Dieu va s'occuper de toi ici. Амен. Amen. Поэтому сейчас будем молиться Et nous allons prier maintenant за исцеление. pour la guérison. Ты об этом услышал? Tu as entendu Поэтому, cela? когда ты дома, Tu as la продолжай молиться об этом. Continue à prier pour cela.
Haleluya, Gaspard, spasiba тебе. Seigneur, nous te remercions. Gaspard, все, что мы именовали, Gaspard, Seigneur, tout ce dont nous Всех avons их. appelé, tous ces noms-là, возможно, мы неправильно сказали название болезни или ситуации. peut-être que nous n'avons pas bien appelé la maladie ou bien la Но, situation. Господь, Ты все Mais знаешь. toi, Seigneur, tu connais tout. И мы, Господь, как церковь, Nous, comme Église, мы поднимаем каждого из них перед Тобой. nous amenons chacun Мы d'entre nous приносим их devant toi. перед Тобой, Господь Nous Бог, les amenons devant toi, потому что Ты целитель. que tu es celui qui guérit. Ты целитель. Tu es celui qui Ты целитель. celui И, Господи, мы приносим их пред Тобой. Мы верим, что Твоя сила, исцеляющая, она будет высвобождена soit libéré. в жизни каждого Dans la vie de из chaque них, d'entre eux. каждой сестры, Chaque sœur, в жизнь каждой сестры, Dans la vie de chaque- в жизнь этого, Господь Божий, этого мальчика, Господь, dans le vide de ce в жизнь garçon, сына Сергея, Господи Божий. vie de la Мы vie, провозглашаем Твое исцеление. déclarons ta guérison. Исцеление. La В жизнь также те, которые, Боже, сейчас не назвали, Dans Господь. la vie de ceux qui Но n'ont pas есть, Господь, процесс исцеления. Мы утверждаем, Господь, процесс исцеления. В жизни каждого человека в нашей поместной церкви. Исцеление Твое. Твое исцеление. Твое исцеление. И мы разрушаем и сокрушаем дела дьявола. nous détruisons et Мы nous сокрушаем всякий дух болезни, всякий дух немощи. Мы говорим во имя Иисуса Христа. Всех наших знакомых, которые имеют болезнь Божию, мы приносим их пред Тобой, Господь. И мы говорим, они исцелены. Et tous ceux qui sont malades, nous les apportons devant toi, nous disons, ils Мы sont говорим, они исцелены. ceux qui sont guéris. Во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Амен. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Дайте Богу славу за исцеление. Благодарите Бога за исцеление. Бог целитель, спасибо Тебе, Господь, за Твое исцеление. Merci pour ta guérison. Аллилуйя. Alléluia. И последнее, чуть помолимся. Et la dernière chose, nous allons prier. Она у нас здесь была один раз. Elle était ici chez nous une fois. Пастор Дженнифер. Le pasteur Если Jennifer. вы помните, была женщина на английском, я переводил. Vous vous rappelez, il y avait une servante qui avait prêché ici en anglais. Moi, j'avais traduit. Это духовная мама нашей прекрасной сестры Симон. Et c'est la mère spirituelle de notre sœur Simone qui est ici. И когда даже именно она ее направила сюда. Et c'est elle qui a envoyé Simone ici. Она нашла, можно туда, она еще посмотрела, все, иди, нормально. Помолилась, хорошо, иди туда. Simone, va là-bas. Амин. Amen. И в Питтсбурге, À Pétersbourg, Питтсбург, Питтсбург. aux États-Unis, в Америке, в Америке, они нашли место, Ils ont и trouvé un endroit. там будут начинать церковь. ils vont commencer l'église là-bas. И она нуждается в наших молитвах, она попросила, чтобы за нее молились. Et il a besoin de nos prières et il a demandé qu'on prie pour elle. Знаете, это прекрасно молиться о том, чтобы Царство Божие распространялось дальше. Vous savez, c'est Аминь. merveilleux de prier quand on sait que le royaume de Dieu Потому что va s'étendre. там люди будут спасаться. Parce que les gens Они будут seront sauvés укрепляться là-bas. там. Ils seront fortifiés là-bas. Аминь. Это очень важно. C'est très Чтобы important. мы молились, Que nous prions, чтобы Бог устроил que Dieu puisse les aider là-bas. это начинание Ce début и продолжение. et la continuation. Чтобы Бог приводил людей. Que Dieu apporte Он располагал людей. Он приводил людей. Чтобы люди там спасались. Это было местом, где люди будут примиряться с Ним, с Богом. l'endroit là où les gens vont se réconcilier avec Dieu. Давайте помолимся. Nous allons prier. Аллилуйя, Господь, мы благодарим, Господь, Бог Alléluia, Тебя. Seigneur, nous bénissons, nous prions pour ça. Ты сказал, идите по всему миру Tu as dit, allez dans tout и le monde проповедуйте Евангелие. prêcher l'évangile. Да, Господь. Oui, Seigneur. Да, Господь. Oui, Seigneur. И когда мы проповедуем Евангелие, Quand nous prêchons l'évangile, образуются иногда церкви. il y a les églises Или мы идем, Господь, как миссионеры, Господь Бог, чтобы начинать qui служение. commencent les ministères. Боже, но мы ничего не сможем делать без Твоего Nous содействия. ne pouvons rien faire sans ton action, Мы не можем ничего делать, Господь, без Твоего содействия, без Твоей помощи. sans ton aide. Господь, поэтому мы молимся прямо сейчас Seigneur, voilà pourquoi nous за prions. пастора Дженнифера, Господь. Pasteur Jennifer. Мы просим, Господь Бог Тебя, чтобы рука Твоя Que ta была над ней. main soit sur elle. Благодеющая рука Твоя, Ta main Господь. qui agit. Чтобы Ты благословил, Que Господь. tu bénisses. Твое призвание на ее жизнь есть. C'est ton appel Теперь, dans когда ta vie. пришло время Maintenant, le temps для est того, чтобы дело Божье, которое Ты вложил в ее сердце, Que l'œuvre de Dieu qui Ты est показал ей appuyée место, Господь. Tu lui as montré l'endroit. И пришло время, Господь Et le Бог, temps arrive. чтобы там Et là-bas, начало
la cercav. Radila cercav. Oh, Gaspard Bog. Oh, Seigneur Dieu. U tibia uje yes ludi katoli tuna butu Il y a kadit. déjà des gens Ti uje nice ludi katoli ti tuna privilege Gaspard. Mu molim sa Gaspard stobui atmosfera bula uje palgatove na Gaspard. Duchovno miri. dans le monde La spirituel. pierre vik sabrani, la pierre vik evangelisation vik sabrani Gaspard. Shubi ludi prikadili. I shubi ti duk setoi. Et le Saint-Esprit Kasalik sersa. Touche les Shubi ludi umiliali sersa misfaimi. Que les gens Ani umilialis. Shubi ani magli skazat stonam dilat. qui pouvent dire Ani magli panima stonam nujin bog. Nam nujna lupov bože. Ya kachu etu lupov. Ya kachu etu lupov. Ya ustalgit nasit etu nosho. Ya ustalgit panetim asusjeniem. Ya ustalgit panetim praklatem. Ya ustalgit vete vinye. je veux plus vite Ya kachu jit sabodi. Pus lupov bože kam ne pridjot. que l'amour de Dieu Bože. vienne à moi. Seigneur, Pus ludi. que les gens Pridut. viennent Stakimi sertsame. avec des cœurs ouverts. Потому что святой дух ты будешь касаться их. Parce que le Saint-Esprit, tu vas les toucher. Пусть церковь твоя Божья начинается. Que ton église, Пусть церковь твоя Божья укрепляется. ton église se fortifie. Во имя Иисуса Христа. И как ты сказал, я создам мою церковь. Comme tu as dit, je vais bâtir mon Эта церковь, Господь Божий, она туда пошла как миссионер. Elle est partie là-bas Но comme missionnaire. ты, Иисус, создаешь эту церковь. Ты создаешь эту церковь. C'est toi qui bâtis l'église. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благословим имя Твое. И мы говорим спасибо, Господь, что Ты дашь ей команду. Que tu leur donneras une équipe. Ты дашь ей команду, хорошую команду, Господь. Те люди, которые будут с ней, которые войдут в это видение, которые, Боже, будут поддерживать, с которыми она пойдет дальше, Господь. Во имя Иисуса Христа. Благодарим и славим Тебя, Господь Иисус. Аллилуйя. Пусть имя Твое прославляется через Иисус пастора, через ее служение, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Аллилуйя. Дайте Богу славу. Alléluia. Acclamons pour le Seigneur. И также, дорогие, я просто хотел, я не могу это не делать. Вот, я хочу представить нашу маму. Это мама нашего брата Шарлемань. C'est la maman de notre frère Мы Charlemagne. вас приветствуем, слава Богу, мы всегда рады, когда вы с нами здесь. Vous êtes avec nous, nous sommes Мы contents. очень рады этому. Nous sommes très Правда, contents pour очень cela. рады. Nous sommes très Merci contents. beaucoup, maman, sincèrement, je suis très touché. Nous sommes toujours très contents quand vous êtes là avec nous. Muy раз, когда ты среди нас. Merci beaucoup. Спасибо большое. Аллилуйя. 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 Слава Богу, дорогие. Я благословляю каждого из вас. Je bénis chacun. Знаете одно. Connaissez une chose. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Знаете одно. Tu connais une chose. Ты помилован. Tu as Знаете été одно. glorifié. У тебя не пустые руки. Tu n'as pas Бог de снабдил тебе, дал тебе благодать. Dieu t'a donné Для la помощи в любой ситуации. que tu puisses avoir de l'aide à nous donner. Аминь. Какая бы ни была, есть помощь у тебя. Tu as de Поэтому l'aide. радуйся этому. Sois И не content. ходи в уныние. Ne Не marche ходи в pas dans- печали. Ne Ходи в радости и в уверенности. Marche От Бога. dans l'assurance et dans la joie. Аминь. Amen. Итак, И пусть voilà. Бог благословит каждого из нас. Спасибо за тех, которые онлайн были с нами сегодня. Ceux qui étaient en Или которые ligne. позже будут смотреть. Ou bien ceux qui veulent regarder Пусть Бог par la вас suite, благословляет. nous vous bénissons. Аминь. Amen. Во имя Иисуса Христа Au nom с de миром Jésus-Christ, Божьим. avec la paix du Christ. Аминь. Amen.